растениям. Никаких фото на память, чаще смотришь в окна с улыбкой, думаешь, что принимает долбоебов. На жуткой паранойи, если звонит левый номер. Шифровал и отрицал, если спросят на районе. Не считал себя барыгой, когда видел прибыль. Наверное, думал взять последний раз и спрыгнуть. Ага, вокруг ведра опять собрал кучу народу. Исполняет высота, кому сегодня больше дозу. И ты б, наверное, не вкисал, если бы их не знал, что ты за пацан, если не вывозишь запах драпа. Дворовая романтика, ты узнаешь сам, почему висят на падиках с ночи до утра. И никто не знает, что приходит в голову уёбкам. И ты не спутаешь ни с чем панику приема. Мы не тени, мы люди, мы люди. Дайте нам булик, дайте нам дунуть, дайте свободу, чтобы осознать самим, что нас одурманивает этот сладкий дым. Мы не тени, мы люди, мы люди. Дайте нам булик, дайте нам дунуть, дайте свободу, чтобы осознать самим, что нас одурманивает этот сладкий дым. Да, наплевать на законы и принципы. Там где-то приводы в милицию, там не спалиться бы. А мы, кто мы по сути? Убитые лица везде. Подал весь день, чтоб поднять свои веки под вечер. Мигрени, под настроение не втулишь типам в череп то, что ты с рождения знал, как ушатывать мотор. Чужих и мало думающих личностей кружи. А я пойду, еще есть пару мест, где не был. Как по асфальту мелом, как в чем-то белом. Постепенно тонет чья-то вера. И мы не тени, только по